Благодарю, Господь, что вовремя отнял мной зацелованную кошку, чудо-пса. Дневник просматривая, не нашел и дня, когда мое привычное ни жог и не кромсал. А все молитва, вопль мой, как в тумане, кричу невидимому Богу Иегове. Через отца ответ твой, через маму, ускоренно к отходу нас готовишь. Любовь неразделенное страдание, ей безответный белый свет не мил. Соединились мы через Писание, удесятеренных дай, Господь мне сил. Ты знаешь, что препятствует любви, что закрывает от меня твой образ. Переливай, переплавляй, дабы могли по отношению к тебе иметь все первым сортом. Что закрывает разглядеть тебя, твою заботу, нежность и угрозы? Пусть моли ржа бесследно истребят, зачем и почему, не задавать вопросов. Доверие к тебе, ты будущее знаешь, оно перед тобой все в настоящем мире. К тому, что рядом, быстро привыкаешь, нас связывают с тем канаты, а не нити. Для пользы общее время не в обрез. А мы на пустяке транжирим чудо-время. Ты, любящий, пускаешь нас под пресс, из грязной сажи получая кремень. И только вечность может осветить последствия крушения и погибель. Сам властно перевел нам стрелки на пути, земную хижину перекроил в обитель. Благодарю, Иисус, за все заботы. Ты право дал молиться и смиряться. Что делаешь, не разлежу и счастье сотой. Мне травы горькие да будут вместо сласти. 21 января 2005 года.